Всем привет! С вами компания Барбекю и Печи. Сегодня мы находимся на одном из наших объектов, где я бы хотел вас познакомить с одним из направлений нашей работы, а именно камины. Сейчас мы с вами пройдем внутрь, и я вам все покажу. Здесь мы установили готовую топку марки Остов 12057. Она примечательна тем, что открыта с 3 сторон. Для того, чтобы поставить этот камин, нам пришлось сварить металлокаркас из профильной трубы 30 на 30 до самого верха. Камин, кстати, у нас 7 метров в высоту. После чего металлокаркас мы обшили плитами Промасил, и сверху этих плит мы зашили плитами ГВЛ. После чего установили две гранитные столешницы вверх и низ. Нижнюю часть мы зашили камнем, натуральным камнем кварцит. Черный кварцит он так и называется. И на верхнюю часть мы поставили крупноформатную плитку керамогранитную черного цвета. Получился вот такой большой мощный камин, который отапливает этот дом. Тяга данного камина регулируется вот такой задвижкой. Здесь мы можем ее поставить на полностью открытый, тогда у нас огонь будет гореть намного сильнее. Либо полностью закрыть, тогда камин будет потихоньку тухнуть и больше сохранять тепло. Как вы поняли, компания Барбекю и Печи реализует не только готовые гриль-зоны с барбекю и беседками, но и вот такие прекрасные камины в ваш загородный дом. Обращайтесь в компанию Барбекю и Печи, мы рады будем вам помочь.